Глава 1666. Вымогательство. После того эксперимента, который он только что провел, у него больше не было никаких сомнений в информации на нефритовом талисмане, поэтому он мог только позволить зверю плачущей души медленно поглощать эссенцию истинного Кирина. Зверю плачущей души был его духовным зверьком, поэтому, если он мог испытать резкое усиление силы после поглощения эссенции истинного Кирина, то это, естественно, тоже достойно празднования. По крайней мере, это было намного лучше, чем появление эссенции истинного Кирина через несколько сотен лет, а затем попадание в чьи-то руки. Имея это в виду, психическое состояние Хань Ли постепенно вернулось к спокойствию после эмоциональных американских горок восторга, за которыми последовало уныние, через которое он только что прошел. Таким образом, он спрятал зверя плачущей души в свой браслет для духовного зверя, а затем перевернул руку, чтобы достать обычный на вид лазурный нефритовый пузырек. Флакон выглядел довольно невзрачно, но мерцал слабым лазурным светом, а над его отверстием было наклеено несколько ограничивающих талисманов. Хань Ли подбросил пузырек в воздух и по взмаху рукава достал около дюжины флагов формации. Затем он начал что-то напевать, указав пальцем на флаги формации, и все они растворились в воздухе, как дюжина полосок разноцветных огней. Внутри секретной комнаты появился слабый желтый световой барьер, и по всей его поверхности парили руны разных размеров. Хань Ли создал небольшую формацию, заключив себя в ней. Сделав все это, он мягко подул к пузырьку с лазурным нефритом, и легкий ветерок поднялся. Все ограничивающие талисманы, наклеенные на отверстие флакона, были удалены легким ветерком, и можно было увидеть вспышку слабого духовного света, мерцающую внутри флакона. Хань Ли поднял руку и сделал хватательное движение в направлении нефритового флакона, перевернув его вверх дном, чтобы высвободить странный красочный объект. Это был человекоподобный объект размером около нескольких дюймов, но он был совершенно неподвижен, как если бы это была миниатюрная красочная марионетка. Несмотря на то, что марионетка не двигалась, Хань Ли не осмеливался успокаиваться. Он начал что-то повторять, быстро наложив на нее несколько печатей заклинаний. Духовные огни разного цвета вспыхнули по всему телу марионетки, после чего она резко увеличилась в размерах, вернувшись к своей первоначальной форме всего за несколько вспышек. Это было существо ростом около 20 футов с ярко-зеленым лицом, но конечности состояли из 4 пурпурных корней. Это была не что иное, как бессмертная Зойсия, с которой Хань Ли случайно столкнулся в золотых горных дьявольских хребтах. В этот момент все ее тело были покрыты рунами разных цветов, и она была полностью ограничена. Ее глаза были плотно закрыты, словно она погрузилась в глубокий сон. Глаза Хань Ли слегка сузились, когда он оценивал эту бессмертную Зойсию с заинтригованным выражением лица. Неудивительно, что он проявил такую реакцию. Хань Ли в прошлом видел духовные растения, которые принимали разумные формы, а его собственный десятилистный духовный женьшень даже проявил воплощение, напоминающее белого кролика. Тем не менее, эта бессмертная Зойсия полностью приняла альтернативную форму, и это была человекоподобная форма. Десятилистный духовный женьшень не мог с ней сравниться. Но даже в этом случае он не сразу разбудил эту бессмертную Зойсию. Вместо этого он щелкнул пальцем, и тонкая полоска мечацы вылетела из его рукава, облетев одну из фиолетовых, похожих на корень конечностей бессмертной Зойсии. Вспыхнул лазурный свет, и на конечности сразу же была нанесена небольшая рана. Несколько капель белой жидкости капали из маленькой щели, и богатый лечебный аромат разносился по всей камере. Глаза Хань Ли загорелись, и он поднял вторую руку, выбросив пузырек размером с большой палец, который подготовил заранее. В то же время он открыл рот, чтобы изгнать вспышку лазурного света, и лазурный свет унес капли белой жидкости, стекавшей с конечности бессмертной Зойсии, затем перенес жидкость в маленький пузырек, не потратив ни единой капли. В этот момент слабый пурпурный свет вспыхнул из конечности бессмертной Зойсии, и рана мгновенно зажила, как будто ее никогда не существовало. Однако Хань Ли, похоже, ожидал, что это произойдет, и не удивился, увидев это. После этого он поднял руку, и вспышка невидимой силы втянула маленький пузырек с белой жидкостью в его объятия, и он подержал пузырек под носом, вдохнув аромат. Какая чистая духовная сила! Хань Ли пробормотал про себя,
и, несмотря на то, что он говорил, на самом деле он не выглядел слишком удивленным. Тем временем он сделал хватательное движение другой рукой, и шар серебряного света всплыл на его другую ладонь, мгновенно превратившись в круглую чашу размером около полфута. Поверхность предмета переливалась серебристым светом, и на нем были выгравированы чрезвычайно красивые и замысловатые узоры, что указывало на то, что это была необычная чаша. Хань Ли без колебаний опрокинул маленький пузырек в миску, и изнутри капнула капля белой духовной жидкости. После этого Хань Ли взмахнул рукавом по земле, и его браслет для хранения вылетел изнутри, испустив полосу света. Свет пробежал по земле, и появилось несколько коробок, флаконов и других контейнеров разных форм и размеров. Хань Ли окинул взглядом линию контейнеров, схватив рукой один из них. Крышка шкатулки отлетела сама по себе, после чего изнутри вылетела тонкая струйка голубой духовной нити и приземлилась в серебряной чаше. В следующее мгновение в воздух поднялся еще один пузырек и тоже полетел прямо к серебряной чаше. Почти 8 часов спустя вся секретная комната наполнилась богатым лекарственным ароматом, и у Хань Ли вспыхнул синий свет в глазах, и он осмотрел серебряную чашу в своей руке совершенно неподвижно, словно был полностью поглощен ее содержанием. Спустя некоторое время в секретной комнате раздался крикливый смешок, и серебряный свет вспыхнул из руки Хань Ли, а чаша внезапно исчезла. Похоже, что духовная кровь этой бессмертной Зойси может служить весьма необычным ингредиентом для улучшения таблеток, но одно это определенно не делает ее достойной такого большого интереса для культиваторов на стадии интеграции тела. Так что похоже, что у нее должна быть какая-то альтернатива для использования, пробормотал Хань Ли с задумчивым выражением лица. Сказав это, он снова обратил свое внимание на обездвиженную бессмертную Зойсию. Погладив свой подбородок, он внезапно щелкнул 10 пальцами в быстрой последовательности, и несколько десятков серебряных нитей вылетели, мгновенно исчезнув в теле бессмертной Зойсии. После этого Хань Ли снова засунул руки в рукава и молча оценил бессмертную Зойсию. Спустя несколько мгновений слабый слой пурпурного света внезапно покрыл тело бессмертной Зойсии, и ее веки задрожали, прежде чем она медленно открыла глаза и тут же встретила взгляд Хань Ли. Его глаза были бледно-зеленого цвета, пронзительный серебряный свет мерцал его зрачками, создавая весьма своеобразное зрелище. Похоже, я все-таки попала в плен. Вы можете сказать мне, где я? К большому удивлению Хань Ли, бессмертная Зойсия была совершенно спокойна. Она говорила довольно собрано, как будто разговаривала с обычным незнакомцем, а не с похитителем. С легкой улыбкой на лице Хань Ли честно ответил: это облачный город, который находится недалеко от золотых горных дьявольских хребтов. Похоже, ты, должно быть, давно достигла разума, раз по-прежнему можешь оставаться спокойной в этой ситуации. Бессмертная Зойсия на мгновение помолчала, а затем ответила: что я могу сделать, кроме как сохранять спокойствие в этой ситуации? Если я буду молить о пощаде, разве ты освободишь меня? Это правда. Духовное растение, подобное тебе, способное проявлять человеческую форму, встречается крайне редко, даже в контексте всего мира духов, поэтому, конечно, я не отпущу тебя, ответил Хань Ли с улыбкой и кивок. Намек на удивление промелькнул в глазах бессмертной Зойсии при виде спокойного поведения Хань Ли, но затем она взглянула на свою конечность, которую Хань Ли ранее ранил, и холодно хмыкнула, прежде чем закрыть глаза, по-видимому, не желая общаться с Хань Ли дальше. Однако Хань Ли оставался невозмутимым, продолжая: «Мне очень любопытно, помимо использования тебя в качестве ингредиента для улучшения таблеток, для каких еще целей ты можешь служить? Должно быть что-то еще. В противном случае за тобой бы не охотилось столько высокоранговых культиваторов». Услышав это, на лице бессмертной Зойсии появился намек на насмешливую усмешку, но ее рот оставался плотно закрытым. «Раз ты достигла чувствительности и интеллекта, у тебя уже должна быть душа. Думаю, ты бы не хотела, чтобы я использовал технику поиска души, не так ли?» Хань Ли вздохнул. «Техника поиска души. Если ты думаешь, что сможешь получить нужную информацию, используя такую технику, тогда попробуй», — холодно усмехнулась бессмертная Зойсия. Услышав это, Хань Ли слегка нахмурился. В мире духов было не так много секретных техник сокрытия души, подобных той, что заключена в первозданном истинном дьявольском искусстве, но недостатка в таких секретных техниках тоже не было.
Эта бессмертная Зойсия явно прожила бесчисленное количество лет, поэтому неудивительно, что она владела такой техникой. Даже когда эти мысли проносились у него в голове, выражение его лица оставалось совершенно неизменным, поэтому было невозможно сказать, о чем он думал. «Ничего страшного, если ты мне не скажешь. В конце концов, я могу изготовить из твоего тела высокоранговые таблетки». Однако, судя по тому, что я слышал, души таких духовных существ, как ты, очень полезны для некоторых культиваторов, которые используют определенные особые искусства культивации и секретные техники. Я не знаю, сколько лет тебе понадобилось, чтобы развить такой высокий уровень интеллекта, но если бы я передам тебя одному из этих вышеупомянутых культиваторов, все твои усилия пропадут даром, внезапно сказал Хань Ли. Ты мне угрожаешь. Бессмертная Зойсия слегка вздрогнула, а затем открыла глаза с холодным выражением лица. Я бы не назвал это угрозой. Просто я сильно рисковал, отправившись в Золотые горные дьявольские хребты, и я определенно не хочу, чтобы риск, на который я пошел, был напрасным, усмехнулся Ханли совершенно бесчувственным образом. Холодный серебристый свет вспыхнул в глазах бессмертной Зойсии, и она спросила: «Если я скажу тебе, ты освободишь мою душу? Как ты собираешься заставить меня поверить тебе? Об освобождении твоей души, естественно, не может быть и речи. Для меня было бы неприятно, если бы ты овладела кем-то и отомстила мне, или была бы схвачена кем-то другим и раскрыла им информацию обо мне. Однако я могу дать тебе обещание, чтобы когда-нибудь ты снова перевоплотишься. Что касается того, веришь ты мне или нет, разве у тебя есть другой выбор?» Сказал Хань Ли с улыбкой. Глава 1667. Компромисс. У меня действительно нет выбора, но это не значит, что я не собираюсь выдвигать никаких условий. Медленным голосом ответила бессмертная Зойсия. Какие условия? Я был бы рад их услышать, сказал Хань Ли с беспечной улыбкой. Бессмертная Зойсия, казалось, заранее обдумала этот вопрос и сразу же ответила: «Все просто, я расскажу истинную цель, которой может служить мое тело, и взамен ты должен позволить моей душе раствориться в небесах и земле, чтобы я могла войти в цикл реинкарнации. В этом случае, если у меня действительно будет вторая жизнь, у меня будет шанс стать таким же существом, как ты. Однако этот обмен должен происходить на моих условиях. В противном случае я предпочел бы, чтобы мое тело и душа погибли здесь, чем меня использовали кто-то другой. Какие условия ты предлагаешь?» Спросил Ханли. Я использую секретную технику, чтобы разделить свою душу на две части, большая часть которых будет содержать мою автономную волю, а оставшаяся часть будет содержать некоторые из моих воспоминаний. Сначала ты должен освободить основную часть моей души, и если оставшаяся часть увидит, что ты это сделал, она расскажет тебе мой секрет. Когда ты получишь то, что хочешь, ты также должен будешь освободить оставшуюся часть моей души, чтобы она также могла войти в цикл реинкарнации. Таким образом, тебе ни о чем будет волноваться, и я также могу без колебаний рассказать тебе свой секрет, бесстрастно сказала бессмертная Зойсия. Хань Ли был весьма соблазнен этим предложением, но все же покачал головой, сказав: «Мне ни о чем беспокоиться. Я не уверен, что это правда. Что, если я освобожу основную часть твоей души, а оставшаяся часть отменит наше соглашение? Когда ты меня поймал, у меня уже было много ран, поэтому, даже если бы я не попала тебе в руки, кто-то другой схватил бы меня рано или поздно. Следовательно, между нами нет плохой крови, поэтому я бы точно не стала рисковать частью своей души, чтобы насолить тебе. В конце концов, кто знает, какие проблемы могут возникнуть, если поврежденная душа войдет в цикл реинкарнации?» Спокойно возразила бессмертная Зойсия. Хань Ли погладил подбородок и некоторое время оценил бессмертную Зойсию и внезапно кивнул с улыбкой. «Хорошо, мы сделаем, как ты говоришь. Ты действительно с такой легкостью согласишься на мои условия?» Бессмертную Зойсию удивило то, с какой готовностью Хань Ли согласился принять эти условия. «У тебя есть предложение получше?» — спросил Хань Ли со слабой улыбкой на лице.
Нет, просто я подумала, что даже если ты согласишься, тебе придется подумать об этом довольно долго, объяснила бессмертная Зойси. Мне ни о чем особо думать. Честно говоря, возможность поймать тебя была сама по себе приятным сюрпризом, поэтому мне не нужно быть жадным и слишком много думать, многозначительно сказал Ханли. Услышав это, выражение лица бессмертной Зойзии немного изменилось, но она ничего не сказала в ответ. Хорошо, ты можешь пойти и использовать свою секретную технику разделения душ. Сколько времени тебе потребуется? Ты же не собираешься говорить мне, что тебе нужно несколько десятилетий или даже столетий, не так ли? Спросил Ханли. Конечно, это не займет так много времени, но и не слишком мало. Я смогу завершить эту секретную технику в течение года. Однако на это время тебе придется снять некоторые ограничения на моем теле, серьезно ответила бессмертная Зойси. Год, да? Хорошо, я могу дать тебе столько времени и сниму большинство ограничений с твоего тела. Однако ограничения, которые остаются с твоим телом, будут довольно неприятными, поэтому я бы тебе не советовал даже думать о побеге. Конечно, если ты все еще сможешь сбежать при таких обстоятельствах, мне некого будет винить, кроме себя, спокойно сказал Ханли. До того, как я была схвачена, у меня уже было много ран. Сейчас я едва жива, так что где мне взять дополнительную энергию, чтобы попытаться сбежать? Бессмертная Зойсия жаловалась с кривой улыбкой. Услышав это, Ханли усмехнулся и не ответил. Затем он внезапно щелкнул пальцем, и два духовных цветка, золотой и серебряный, вылетели из его рукава. Бессмертная Зойсия немедленно сфокусировала свой взгляд на этих двух духовных цветках и обнаружила, что один был золотым жуком, а другой — миниатюрным серебряным огненным вороном. Каждый из них был размером с человеческий палец и напоминал замысловатые украшения, выкованные из настоящего серебра и золота. Серебряный огненный ворон не вызвал особой реакции у бессмертной Зойзи, но как только он увидел золотого жука, его выражение резко изменилось, когда он воскликнул «Золотой прожорливый жук». «А, ты узнала это духовное насекомое?» «Хе-хе, в таком случае, я уверен, ты не попытаешься сбежать сейчас», усмехнулся Ханли, подняв руку и указав пальцем на золотого жука и серебряную птицу. Два существа немедленно подлетели к бессмертной Зойсии по его велению. Увидев это, выражение лица бессмертной Зойзии несколько раз быстро менялось. Она, естественно, осознавала, насколько страшны были золотые прожорливые жуки, а этот жук уже был взрослым. Если бы не тот факт, что его тело было полностью ограничено, она, скорее всего, уже сбежала бы, спасая свою жизнь. Хань Линь объяснил, что это была за огненная серебряная птица, но то, что она была выпущена вместе с золотым прожорливым жуком, предполагало, что это тоже было довольно ужасное существо. Два существа подлетели к рту бессмертной Зойсии, и она на мгновение поколебалась, прежде чем стиснуть зубы, затем открыла пасть, после чего оба существа сразу исчезли в ее теле. Хань Ли улыбнулся, увидев это, и сделал хватательное движение в сторону бессмертной Зойсии. Несколько десятков серебряных нитей мгновенно вылетели из его тела и мгновенно исчезли в его рукаве. Сразу после этого Хань Ли начал что-то повторять, и полоска яркого света также вышла из тела бессмертной Зойсии, а затем образовала серию пятицветных талисманов, которые растворились в воздухе. Серебряный свет промелькнул в глазах бессмертной Зойсии, увидев это, и яркий фиолетовый свет внезапно начал исходить от ее тела. Между тем, зеленый свет, исходящий от его лица, значительно потускнел, а его 4 корнеплодных конечности превратились в нормальные человеческие конечности во вспышке пурпурного света. Так, как и ожидалось от духа твоего ранга. Даже после получения таких серьезных травм ты все еще была в состоянии выздороветь до такой степени самостоятельно. Хань Ли удивленно прищелкнул языком. У тебя здесь есть сад духовных растений, да? Позволь мне пустить корни в твоем саду, тогда я смогу черпать духовную ци, высвобождаемую находящимися поблизости духовными лекарствами, чтобы ускорить завершение моей секретной техники, попросила бессмертная Зойсия. Конечно. Пойдем со мной, кивнул Ханли. Это было то, что он в любом случае собирался предложить,
поскольку заставить бессмертную Зойсию остаться в его саду означало бы, что кукла сможет постоянно следить за ней. В любом случае, у этой бессмертной Зойсии не было мощного уровня культивации. Вдобавок ко всему, она была серьезно ранена, и на жилище в пещере были наложены мощные ограничения, поэтому мощности ранней стадии пространственного закаливания вроде Кулы было более чем достаточно, чтобы держать ее под контролем. Помня об этом, Хань Ли поднялся на ноги и взмахнул рукой. Вспышка лазурного света промелькнула, сметая с земли все контейнеры. В то же время вспышка белого света вспыхнула с поверхности каменной двери, и она распахнулась сама по себе. Хань Ли немедленно выбрался из секретной комнаты, и после недолгого колебания бессмертная Зойсия последовала за ним. Как только он вышел из секретной комнаты, его встретила совершенно невыразительная женщина, стоящая снаружи со слабой ледяной ци, исходящей из ее тела. Это была не что иное, как разумная марионетка, кукла, которую Хань Ли вызвал, используя свое духовное чутье. Кукла почтительно поклонилась Хань Ли, прежде чем снова встать, как дерево. Хань Ли кивнул и ничего не сказал, направляясь к саду. Учитывая, насколько редкими были пещерные резиденции в облачном городе, лечебный сад Хань Ли, естественно, был не очень большим, его размер составлял всего 3000 футов. Однако, когда бессмертная Зойсия последовала за ним в сад, на ее лице появилось довольное выражение «неплохо». Место не очень большое, но духовная ци здесь очень богатая. Ты выбрал хорошее место, господин даосист. Хе-хе, это не значит, что я выбрал хорошее место. Обилие духовной ци почти одинаково по всей этой духовной горе. Ты можешь занять любое место, где захочешь пустить корни, невозмутимо ответил Хань Ли, хихикнув. Вот как. Тогда я войду. Бессмертная Зойсия кивнула, прежде чем ее тело качнулось, и она вошла в сад лекарств впереди Хань Ли. Слабая улыбка появилась на лице Хань Ли, и он тоже неспешно вошел в сад, а за ним и кукла. Когда бессмертная Зойсия шла через сад с лекарствами, она кинула взглядом окрестности, и на ее лице появился намек на удивление. Не говоря уже о том, насколько драгоценными были духовные лекарства в этом саду, почти половина из них была старше 10 тысяч лет, а среди оставшихся духовных лекарств многим из них все еще было более 1000 или даже несколько тысяч лет. Весь сад лекарств был наполнен разнообразными богатыми лекарственными ароматами, и если бы смертный оставался здесь хотя бы на короткое время, вполне возможно, что все его существующие недуги полностью исчезли бы. Бессмертная Зойсия была весьма ошеломлена этим, и у нее сразу возникло искушение осмотреть весь сад лекарств. Таким образом, даже пройдя через центр сада, он продолжал двигаться вперед. Хань Ли просто бесстрастно последовал за ним. Как упоминалось выше, лечебный сад был не очень большим, и несколько мгновений спустя бессмертная Зойсия почти полностью его обошла. Прямо в этот момент вспыхнула белая тень, и существо размером примерно полфута внезапно выпрыгнуло из ближайшего куска духовных лекарств. Затем он начал скакать в другом направлении, и бессмертная Зойсия была весьма заинтригована, обнаружив, что это был большой снежно-белый кролик. Это был никто иной, как кролик, проявленный душой десятилистного духовного женьшеня Хань Ли. Внезапно бессмертная Зойсия, казалось, поняла, что это за кролик, и выражение шока и восторга появилось на его лице, когда он воскликнул: «Что это? Почему ты так удивляешься? Разве ты не видела других духовных растений, подобных тебе, которые проявляли разумные формы?» Хань Ли был несколько озадачен его неистовой реакцией. Конечно, нет. У духовных лекарств, подобных мне, так много естественных хищников, и мы почти полностью беззащитны против них. Даже среди десятков тысяч духовных лекарств трудно сказать, дойдет ли хоть одно до стадии, когда оно обретет разум, поспешно ответила бессмертная Зойсия, прежде чем броситься в погоню за белым кроликом. Пройдя чуть более 100 футов, бессмертная Зойсия прибыла в укромное место в саду лекарств, и это было также место, где находился девятилистный духовный женьшень. Белый кролик, проявившийся из его души, в настоящее время сидел у подножия растения, покусывая большой корень, который он выкопал где-то в лечебном саду. Увидев Хань Ли и остальных, кролик просто кинул на них блуждающий взгляд своими рубиновыми глазами, а затем продолжил есть свою еду, как будто вокруг никого не было. Вспомнив,
как он когда-то был напуган, Хань Ли не мог не усмехнуться контрасту в его прошлом и нынешнем поведении. Глава 1668. Ремонт доспехов. Тем временем бессмертная Зойсия нежно смотрела на белого кролика. Она внезапно шагнула вперед и сделала хватательное движение, после чего полоска пурпурного света вырвалась из ее руки, захватив и кролика, и корень, который он ел, и потянув их к себе. Белый кролик продолжал грызть свой корень в пурпурном свете, как будто не заметил, что что-то не так. Бессмертная Зойсия некоторое время смотрела на белого кролика, прежде чем протянуть руку к фиолетовому свету, чтобы попытаться погладить его. Однако, прежде чем его пальцы смогли коснуться пушистого тела кролика, последний исчез в воздухе во вспышке духовного света, оставив за собой след остаточных изображений. В следующее мгновение белый кролик снова появился на земле и поднялся на задние лапы. В то же время его снежно-белый мех тоже встал дыбом, и он оскалил свои маленькие зубки бессмертной Зойсии в том, что, по-видимому, считалось угрожающим. Было совершенно ясно, что белый кролик неправильно интерпретировал действия бессмертной Зойсии. Однако бессмертная Зойсия просто улыбнулась в ответ, и ее аура внезапно изменилась, когда свет, исходящий от ее тела, изменился с пурпурного на ярко-зеленый. Из его тела излучалась волна богатой духовной ци элемента дерева, и после контакта с этой духовной ци белый кролик внезапно дрогнул. Вдохнув воздух вокруг себя своим маленьким розовым носиком, выражение его лица значительно смягчилось, и даже, казалось, в его глазах появился намек на привязанность, когда он снова посмотрел на бессмертную Зойсию. «Иди сюда, малыш», — бессмертная Зойсия хлопнула в ладоши и распахнула объятия. Белый кролик, казалось, мог понять, о чем говорила бессмертная Зойсия, и после недолгого колебания действительно прыгнул в руки бессмертной Зойсии. Бессмертная Зойсия обрадовалась и начала осторожно гладить белого кролика по голове. Глаза белого кролика сузились от удовольствия в ответ, и он высунул свой маленький красный язычок, чтобы лизнуть пальцы бессмертной Зойсии. Пока бессмертная Зойсия гладила кролика по голове, она повернулась к Хань Ли с серьезным выражением лица и сказал: «Это великолепно. Похоже, это недалеко от достижения интеллекта. Господин даосист Хань, глядя на то, как мой собрат может свободно передвигаться по твоему лечебному саду, что для меня совершенно очевидно, что ты очень о нем заботитесь. В таком случае ты будешь возражать, если я помогу ему в достижении интеллекта и научу его некоторым вещам, да? Ты поможешь ему достичь разума». Хань Ли был весьма удивлен, услышав это. В самом деле, я — духовное растение, достигшее разума, и я освоила некоторые способности и искусство культивации, которые могут быть унаследованы только моими братьями. Если бы он смог научиться всему, чему я хочу его научить, он сможет избежать множества ошибок, которые я совершала в прошлом. Если он также сможет проявить человеческую форму, подобную мне, я уверена, что это будет большим подспорьем для тебя в будущем, ответила бессмертная Зойсия. Посмотрев на бессмертную Зойсию в течение долгого времени, Хань Ли наконец кивнул, но также сформулировал некоторые собственные условия. «Я могу позволить тебе это сделать, но моя марионетка будет присутствовать, чтобы контролировать все, что ты делаешь с ним. Кроме того, эта марионетка будет постоянно сопровождать тебя». «Нет проблем. В том, что я хочу делать, нет злого умысла», немедленно согласилась бессмертная Зойсия. «Хорошо, тогда у меня тоже нет проблем. Ты можешь отдохнуть здесь в течение следующего года или около того, и если у тебя есть какие-либо просьбы, просто сообщи их моей марионетке», сказал Хань Ли, махнув рукой в воздухе, и кукла немедленно шагнул вперед, чтобы присоединиться к нему. «С этого дня всегда оставайся с ней и оставляй ее без присмотра ни на мгновение», серьезно приказал Хань Ли. Разумная марионетка не обладала очень высоким уровнем духовной природы, но, естественно, она могла понимать такие простые инструкции. Таким образом, кукла невыразительно кивнула, подтверждая команды Хань Ли. Бессмертная Зойсия захихикала, увидев это, и щелкнула запястьем, излучая полосу пурпурного света, которая нежно унесла белого кролика обратно на землю. После этого он направился к месту,
которая находилась в нескольких десятках футов от десятилистного духовного женьшеня, а затем расставила ноги. Зеленый свет снова вспыхнул по всему ее телу, и 4 ее конечности вернулись к своей пурпурной форме корня, прежде чем зарыться прямо в землю. В этот момент все тело бессмертной Зойсии приобрело полупрозрачный зеленый оттенок. Хань Ли стоял на месте и некоторое время оценивал ее, а потом покинул сад со слабой улыбкой на лице. Несмотря на то, что ему было очень любопытно загадочное использование бессмертной Зойсии, было кое-что еще, на что он должен был обратить внимание на данный момент. Приближалась дата, когда Сюань-Сянь согласилась отремонтировать его небесные дьявольские доспехи. Хань Ли тоже очень этого ждал. В качестве меры предосторожности Хань Ли выпустил своего леопардового кирин и вторую зарождающуюся душу, а затем активировал все ограничения в своей пещере перед уходом. Несколькими часами позже экипаж, запряженный зверем, который он остановил, прибыл к магазину Сюань-Сянь. Двери магазина были плотно закрыты, и, похоже, она не принимала посетителей. Хань Ли поднял руку, увидев это, и вспышка огненного света внезапно вылетела из его рукава, прежде чем мгновенно исчезнуть за дверью. После этого он продолжал терпеливо ждать снаружи. Спустя несколько мгновений двери открылись на фоне легкого скрипа, и изнутри раздался мягкий голос Сюань-Сяня. «Вы как раз вовремя, брат Хань. Прошло всего полмесяца, а вы уже пришли ко мне в гости. Хе-хе, я очень хочу починить эти доспехи, приношу свои извинения, если покажусь немного нетерпеливым», усмехнулся Хань Ли, входя в магазин. Двери закрылись за ним сами по себе, и Сюань-Сянь стояла в центре магазина, когда она с улыбкой на лице повернулась к Хань Ли. Как только Хань Ли подошел к ней, Сюань-Сянь сделал ручную печать, чтобы активировать ее пластину формации. Вспыхнул духовный свет, и они оба внезапно исчезли из магазина, будучи телепортированы прямо в пространственный разлом Сюань-Сянь. Хань Ли вышел из транспортной формации и оглянулся. Его взгляд немедленно остановился на определенном углу пространства. Там была установлена большая формация радиусом более 100 футов. Вся формация была угольно-черной, и вокруг нее в земле было около дюжины черных кристаллов. В самом центре формации находился лазурный медный котел высотой около 5 футов, на его поверхности были вырезаны сложные руны, а также исходил слабый белый туман. В нескольких футах над котлом находился объект размером с кулак, окутанный белым туманом. Объект парил совершенно неподвижно и излучал ослепительный черный свет. Глаза Хань Ли сузились, увидев это. Предмет над котлом немного изменился по внешнему виду, но нельзя было спутать с исходящей от него ледяной дьявольской ци. Это было не что иное, как дьявольское ядро ранга святого этой дьявольской обезьяны. В этот момент дьявольское ядро полностью кристаллизовалось, придавая ему вид мерцающего черного кристалла. Сюань-Сянь также вышла из транспортной формации и сказала: «Что скажете, господин даосист Хань?» Я определенно не расслаблялся в последние несколько дней. Мне пришлось потратить много усилий и драгоценных материалов, чтобы полностью стереть все следы души дьявольской обезьяны ранга святого из этого дьявольского ядра, а также сделать содержащуюся в нем дьявольскую ци менее изменчивой и трудной для контроля. Судя по всему, ты готовилась полностью очистить это дьявольское ядро, а не встраивать его в доспехи, задумчиво произнес Хань Ли, гладя себя по подбородку. Не думала, что вы так хорошо разбираетесь в изготовлении инструментов. Все верно, встраивание всего дьявольского ядра в доспехи исправит несколько самых больших трещин на нем, но я не смог устранить более мелкие и мелкие трещины. Уверена, вы не захотите носить доспехи с яркими трещинами, верно, брат Хань? Сюань-Сянь объяснила с довольно удивленным выражением лица. Я мало что знаю об изготовлении инструментов, поэтому оставлю все на твое усмотрение, госпожа. Я очень уверен в техниках изготовления инструментов кристаллической расы, сказал Хань Ли с улыбкой. Сянь-Сянь просто улыбнулась, услышав скромный ответ Хань Ли, и она продолжила: «Пока я ремонтирую эти доспехи, мне придется активировать ограничения в этом месте, и мне также может понадобиться ваша помощь. Если все пойдет гладко, мы сможем завершить процесс ремонта примерно за 3 дня». 3 дня — это, конечно, небольшой срок, и это сокровище сейчас ремонтируют для меня, так что я помогу тебе. У Хань Ли не было никаких возражений.
В таком случае, давайте начнем прямо сейчас. Сюань-Сянь, похоже, тоже не хотела тратить время на слова, и по взмаху руки пластина формации, которую она несла, поднялась в воздух, а затем повернулась в точке над ее головой. Во вспышке духовного света из пластины вылетели печати заклинаний, а затем исчезли в различных местах пространственного разлома. В следующее мгновение яростный ветер внезапно пронесся вверх по воздуху, и гнетущие темные облака поднялись в неистовстве. В то же время глухой звенящий звук раздался от стен помещения, прежде чем слои серой ци начали выходить на поверхность. Таким образом, все пространство было погружено в полную темноту, настолько мощную, что нельзя было увидеть их пальцы, даже если бы они подносили их к лицу. Как будто это пространство погрузили в дьявольское царство. Хань Ли провел рукавом по воздуху, увидев это, и шар белого света размером с яйцо вылетел из его рукава, прежде чем повернуться вокруг него, тем самым сделав окружающее пространство намного ярче. В этот момент Сюань-Сянь уже направлялась к большой формации. Хань Ли ничего не сказал, увидев это, но его тело покачнулось, и он сделал 2 медленных и размеренных шага. Однако затем он внезапно появился позади Сюань-Сянь в следующее мгновение, как будто в результате мгновенной телепортации. Сюань-Сянь, казалось, совершенно не обращала внимания на то, что происходило за ее спиной, и она просто подняла руку, чтобы наложить печать заклинания на формации впереди. Мгновенно раздался низкий жужжащий звук, после чего вся формация активировалась в водовороте черного света. Выражение лица Хань Ли немного изменилось при виде сцены, разворачивающейся перед его глазами. Ему еще предстояло расшифровать цель этой формации, но потоки дьявольской ци, исходящие от формации, были действительно очень чистыми. Таким образом, ему оставалось довольно любопытно, откуда Сюань-Сянь взял столько дьявольской ци. Прямо в этот момент Сюань-Сянь внезапно начала что-то повторять, после чего из ее тела вырвался яркий лазурный свет. Внезапно позади нее появилась лазурная проекция Кирина размером в несколько десятков футов. Первоначально проекция Кирина оставалась полностью неподвижной, но по мере того, как пение Сюань-Сянь становилось все более настойчивым, она, наконец, медленно открыла рот, выплюнув огненный шар размером с голову. Огненный шар был весьма своеобразен тем, что он был одновременно черным и лазурным по цвету, и он в мгновение ока поразил медный котел в центре формации. В результате по всему котлу сразу же всплыл слой палящего черного и лазурного пламени. Глава 1669. Дьявольские цели. «Вынесите свои дьявольские доспехи, брат Хань», — сказала Сюань-Сянь, повернувшись к Хан Ли с торжественным выражением лица. Хань Ли, естественно, не возражал против этого. Таким образом, он перевернул руку, чтобы получить нефритовую коробку размером около фута, на которой была наложена пара ограничивающих талисманов. Он провел рукавом по коробке, чтобы вынуть талисманы и крышку, и изнутри в безумстве хлынул поток черной ци. Внутри черной ци медленно появился пурпурный доспех длиной около полфута. Мало того, что он был чрезвычайно зловещим на вид, из плечевой и коленной частей доспехов торчали несколько шипов. Вдобавок, вся его поверхность была покрыта черными узорами, из него исходила невероятно мощная дьявольская ци. Тем не менее, на груди доспехов была большая дыра, а окружающая территория была изрешечена трещинами, что явно указывало на то, что она была серьезно повреждена. Выражение лица Сюань-Сянь немного изменилось при виде черной ци, исходящей из доспехов, и она взмахнула рукой, создавая полупрозрачный световой барьер, указав пальцем на коробку издалека. Пурпурный доспех медленно приближался к строю по ее велению, похоже, был вызван какой-то невидимой силой. Прежде чем доспехи достигли центра формации, Сюань-Сянь подняла руку, наложив серебряную печать заклинания, которая мгновенно исчезла в медном котле. Приглушенный ляск, похожий на звон большого колокола, мгновенно раздался из котла, и горящее вокруг него черное и лазурное пламя мгновенно раздулось, сметая доспехи и втягивая их в котел. Сразу после этого из котла послышалась серия грохочущих ударов, похожих на раскаты грома, после чего замысловатые черные узоры на его поверхности начали вспыхивать и светиться. В то же время черная ци начала разливаться по всей формации внизу, и слабые серебряные руны появились из разных мест по всей формации. Как только эти руны появились,
Они в бешенстве устремились к котлу и исчезли в нем. После этого Сюань Сянь снова начала что-то напевать тихим голосом, сделав печать заклинания. Земля возле формации задрожала, и пронзительный желтый свет внезапно вспыхнул из 4 его углов, после чего из каждого угла показалась желтая каменная платформа. Эти платформы были около 10 футов высотой каждая, но все они были чрезвычайно гладкими, и на каждой из них стоял маленький черный флаг. Вокруг флагов были контейнеры всех форм и размеров, и выражение лица Хань Ли немного изменилось при виде этого, но быстро пришло в норму. Пока Сюань Сянь продолжала петь свои заклинания, 4 флага увеличились до размеров 60 футов, и только тогда Сюань Сянь сняла печать заклинания и повернулась к Хань Ли. «Давайте начнем, господин да-ассист Хань. Этот процесс ремонта, все, что вам нужно сделать, это прислушаться к моим инструкциям и вовремя вложить свою магическую силу в эти 4 дьявольских флага». «Нет проблем», — сразу же ответил Хань Ли, быстро кивнув. Услышав это, на лице Сюань Сянь появилась довольная улыбка, и она указала пальцем вверх на парящую в воздухе пластину формации. В плите формации немедленно раздался длинный крик, после чего взорвались бесчисленные печати заклинаний, и все они исчезли в темных облаках наверху. Серая ци, исходящая от стен, также начала проникать в воздух, и в считанные секунды Хань Ли и Сюань Сянь были затоплены этой серой ци. Время шло медленно, и 3 дня пролетели в мгновение ика. Двери магазина Сюань Сянь резко распахнулись, и изнутри вышла человекоподобная фигура, а затем, окликнув запряженную зверем повозку, неторопливо удалилась. В этот момент внутри пространственного разлома в магазине Сюань Сянь стояла на краю формации, тупо глядя на медный котел впереди. Поверхность котла была испещрена бесчисленным множеством тонких трещин, и образование внизу также находилось в очень плачевном состоянии, небольшая часть которого была полностью разрушена. Черные кристаллы, внедренные в землю вокруг формации, были превращены в порошок, а в воздухе над Сюань-Сянь проекция Кирин уменьшилась до размера всего около фута. И Сюань-Сянь, и Кирин выглядели измученными, по-видимому, в глубоких размышлениях о чем-то. Спустя долгое время проекция Кирин наконец вздохнула. Скорее всего, у этого дьявольского доспеха есть какая-то история. Ничто подобное не могло произойти при ремонте доспехов, принадлежащих обычному небесному дьявольскому монарху. Действительно. После того, как доспехи были отремонтированы, они черпали духовное чутье у дьявольского существа из другого мира, и это, будучи почти проявленным дьявольским телом, использующим собравшуюся здесь дьявольскую ци, ответила Сюань-Сянь со страхом в глазах. Это хорошо, что у этого сопляка Ханя есть божественная дьявольская молния, и он смог разогнать дьявольскую ци. В противном случае мы будем в большой беде, проговорила проекция Кирина. Видя, как дьявольское существо было в состоянии использовать свое духовное чутье здесь из другого мира, оно, скорее всего, обладает полномочиями, сравнимых с истинными духовными существами. Может быть, в этих доспехах есть еще что-то? Но после ремонта доспехов я не обнаружила, что с ними что-то не так, сказала Сюань-Сянь, нахмурившись. У меня было мало времени, чтобы найти что-либо странное. Если бы мы узнали об этом раньше, было бы лучше, если бы ты не отдавала эти доспехи. После ремонта ты бы могла придумать предлог, чтобы оставить их себе и просто возместить стоимость этого сокровища, сказала вдруг лазурная проекция Кирина. Я действительно бы хотела сделать это. Однако, несмотря на то, что он выглядел совершенно спокойным при разгоне, что дьявольский ци, я почувствовала, что если я откажусь передать доспехи к нему, он бы, скорее всего, убил меня на место без колебаний. Его сила практически сопоставима с существом ранга святой расы, а я израсходовала почти все мои спасательные сокровища в горных хребтах, так что я могла бы умереть, с усмешкой ответила Сюань-Сянь. Жаль, что я тоже исчерпала столько энергии в золотых горных дьявольских хребтах. В противном случае, если бы мы могли бы объединить силы и заставили бы его оставить доспехи, мрачным тоном сказала проекция Кирин. Выражение Сюань-Сянь изменилось несколько раз, прежде чем она, наконец, сделала глубокий вдох и сказал: «Так и быть». Независимо от того, насколько мощные эти доспехи, это все дьявольское сокровище, так что я бы не смогла бы ими воспользоваться. Таким образом, не стоило бы оскорблять такое могущественное существо, пытаясь сохранить их.
Проекция Кирин помолчала мгновение, вздымалась вздохом. Хе-хе, хорошо, что ты можешь так думать. Думаю, здесь нам просто придется уступить. Что касается того, будут ли в конечном итоге раскрыты секреты этого комплекта доспехов, это будет зависеть от его удачи. Просто жаль, что ты упустила возможность, чтобы воспользоваться этими доспехами в будущем. Разве с тобой у меня дефицит возможностей? Сюань Сянь хихикнула, по-видимому, уже пришли к соглашению с текущей ситуацией. Это правда. То, что ты в настоящее время у нас мало возможностей. Вместо этого ты должна продвинуть свой уровень культивации как можно скорее. В противном случае ты не сможешь понять, какие те возможности, с которыми ты столкнешься в любом случае. Кстати, ты нашла вещь, которую я просила. Проекция Кирина неожиданно сменила тему. Пока нет. Говорят, что всего лишь несколько старых монстров ранга святой расы знают о его местонахождении, так что это будет довольно трудно отследить, ответила Сюань Сянь с неспокойным выражением на лице. Ты должна найти путь. Без этой вещи ты даже не будешь в состоянии войти в эти древние руины, проговорила проекция Кирин. Сюань Сянь ответила, немного помолчав, и я прекрасно знаю об этом. Я посмотрю, смогу ли я подкупить или взять с собой одного из младших этих старых монстров. Пока Сюань Сянь и проекция Кирина обсуждали свои планы на будущее, Хань Ли был на пути назад к своей пещерной резиденции. Он сидел со спокойным выражением на лице в экипаже, но он был на самом деле далеко не так спокоен, как выглядел. Он бы никогда не подумал, что ремонт костюма дьявольской брони привел бы к такой опасной ситуации. Внезапно он сунул руку в другой рукав и схватил теплый предмет. Это была нефритовая коробка, в которой лежали недавно отремонтированные небесные дьявольские доспехи, окутанные 10 ограничительными талисманами. Хань Ли погладил коробку пальцем, вспоминая сцены, развернувшиеся во время ремонта в пространственном разломе Сюань-Сянь. Первая половина процесса ремонта в броне был довольно гладко, но постепенно стало происходить нечто странное. Возникали проблемы с тем, что формация внезапно переставала функционировать без причины, и трещины появлялись во всем котле также без каких-либо заметных причин. К счастью, они были в состоянии решить эти проблемы. Однако они никогда бы не подумали, что как раз к завершению процедуры окончательного ремонта в пространственный разлом ворвется чрезвычайно мощный всплеск духовного чутья, а затем немедленно устремится к дьявольской броне. Из-за того, как все произошло внезапно, Сюань Сянь на мгновение застыла как вкопанная. К счастью, это был не первый раз, когда Хань Ли стал свидетелем проникновения духовного чутья между мирами этой природы, и он немедленно развеял его, используя свою божественную дьявольскую молнию. Вообще говоря, даже если всплеск духовного чутья, проникший между мирами, не сможет достичь своей цели, он все равно мог немедленно прорваться сквозь пространство и убежать. Однако, возможно, обладатель духовного чутья намеревался получить этот комплект доспехов, или, возможно, они не думали, что двух существ на стадии пространственного закаливания было бы достаточно, чтобы представлять для него угрозу. В любом случае, в противоположность отступлению, всплеск духовного чутья погрузился в чистую дьявольскую ци внутри формации, а затем попытался проявить дьявольское тело. Конечно, Хань Ли не собирался позволять ему добиваться своего. Таким образом, он выпустил всю дьявольскую божественную молнию в своем теле сразу, поразив дьявольское существо разрушительным шквалом. Дьявольское существо от природы было непостижимо могущественным, и даже слабая часть его духовного чутья, которая не проявлялась в дьявольском теле, могла с легкостью противостоять дюжине или около того разрядам божественной дьявольской молнии. Тем не менее, Хань Ли одновременно выпустил сотни дуг золотых молний, и духовное чутье дьявольского существа, даже не успев вскрикнуть, превратилось в ничто. Благодаря этому событию и Хань Ли, и Сюань Сянь узнали о том, что этот дьявольский доспех оказался намного более мощным, чем они первоначально ожидали. Хань Ли, очевидно, также определил нерешительность в глазах Сюань Сянь в то время, и хотя его выражение оставалось довольно спокойным, он был готов атаковать в любой момент, если она попытается забрать свои слова назад. В результате, хотя Сюань Сянь явно не хотела расставаться с дьявольскими доспехами, она могла только смотреть, как Хань Ли забрал доспехи. Таким образом, в
Впечатление Хань Ли о ней снова немного улучшилось, но он не оставался там надолго. Выразив несколько слов благодарности Сюнь-Сянь, он покинул ее пространственный разлом и отправился домой. Так все и закончилось. В настоящее время он сидел в карете, поглаживая нефритовую коробку в рукаве, и ему все больше и больше нравились эти дьявольские доспехи. Глава 1670. Облачная раса. Конечно, сейчас было не самое подходящее время для того, чтобы вытащить доспехи и изучать их, поскольку он сидел в запряженной зверем повозке. Таким образом, Хань Ли мог только подавить свое любопытство и убрать нефритовую коробку, войдя в медитативное состояние. Спустя несколько часов экипаж, запряженный зверем, прибыл к подножию горы духов. Хань Ли, бросив духовный камень извозчику, высадился и спокойно взлетел на гору. Его пещерная резиденция находилась примерно на полпути к вершине горы, и все культиваторы, имевшие здесь резиденции, либо почти постоянно отсутствовали, либо усиленно культивировали в своих резиденциях. Таким образом, встретить здесь кого-нибудь было большой редкостью. Однако, пока Хань Ли летел к своей резиденции, он был весьма удивлен, обнаружив снаружи пару незваных гостей. Одним из них был мужчина в красном лет 60. Это был никто иной, как эксцентрик Сюй, который использовал свою малиновую тыкву, чтобы поглотить всю мирскую ци, собранную после взрыва эссенции истинного Кирина. Та же самая малиновая тыква свисала с его талии, а рядом с ним стоял мальчик, которому было около 15 лет, с множеством прекрасных и тонких черт лица. Оба они сидели за каменной дверью его резиденции с закрытыми глазами в медитации, и Хань Ли, естественно, очень удивился, увидев это. Внезапно эксцентрик Сюй открыл глаза, как будто он почувствовал возвращение Хань Ли и улыбнулся, когда спросил: «Ты тот самый господин Хань, который недавно сюда переехал?» Хань Ли вежливо спросил: «Верно. Вы меня ждали, господин Даосист Сюй?» Все существа стадии пространственного закаливания на всей горе духов явно очень настороженно относились к этому эксцентрику Сюю, поэтому он должен был быть довольно могущественным существом. Таким образом, Хань Ли, естественно, не хотел попадать на свою плохую сторону. «Хе-хе, я действительно здесь, чтобы нанести тебе визит, господин Даосист Хань. Это один из моих прямых потомков. Отдай свое почтение господину Даосисту Ханю». К удивлению Хань Ли, эксцентрик Сюй, похоже, по какой-то причине очень хотел познакомить его с этим своим младшим. Младший Сюй Лунсян отдает свое почтение старшему Ханю. Юный ученик сразу же почтительно поприветствовал его. К чему эти формальности? Хань Ли уже установил своим духовным чутьем, что его уровень культивации был на пике стадии заложения основ, поэтому он был всего в одном шаге от стадии формирования ядра. Для культиватора его возраста это было отражением выдающихся способностей. «Ты не находишь мой визит слишком внезапным, не так ли, брат Хань?» Эксцентрик Сюй усмехнулся. «Вовсе нет. Для меня большая честь принимать вас в моем скромной резиденции, господин Даосист Сюй. Если бы не тот факт, что мне нужно было заняться некоторыми делами в течение последних нескольких дней, я бы приветствовал тебя раньше. Пожалуйста, входи, брат Сюй». Хань Ли все еще был несколько озадачен этой ситуацией, но выражение его лица осталось неизменным, и он махнул рукавом к каменной двери своей резиденции. Вспышка лазурного света пронеслась вперед, и каменная дверь беззвучно открылась, открыв мерцающий белый коридор, вымощенный прекрасным белым нефритом. Эксцентрик Сюй поблагодарил Хань Ли за гостеприимство и направился в коридор с мальчиком прямо за ним. Войдя в резиденцию, Хань Ли немедленно освободил свое духовное чутье, чтобы связаться со второй зарождающейся душой, которую здесь оставил. Таким образом, он узнал, что за последние 3 дня ничего не произошло, кроме визита эксцентрика Сюй, и он был весьма рад услышать это, когда он вел эксцентрика Сюй и его младшего в зал. Обменявшись любезностями, эксцентрик Сюй и Хань Ли каждый сели, но мальчик продолжал стоять за эксцентриком Сюем, свесив руки по бокам. Присев на стул, эксцентрик Сюй сказал: «По правде говоря, брат Хань, я долгое время был в уединении и только недавно вернулся. Вскоре после этого я услышал, что на эту гору духов перебрался новый даосист,
И я слышал, что старейшина Цан Ци Ци из древней звездной расы лично организовал тебе эту пещерную резиденцию. Могу я узнать, как ты как-то связан со старейшининой Цанем? Хе-хе, я просто посторонний. Откуда у меня может быть хоть какое-то отношение к старейшине Ценю? Просто несколько лет назад я спас жизнь одного даосиста из древней звездной расы, и этот даосист просто так оказался довольно близок со старшим Цан Ци Цзы, спокойно ответил Хань Ли. Понятно. В этом есть смысл. В конце концов, древняя звездная раса занимает довольно высокое место среди 13 небесных облачных рас, а старший Цан Ци Цзы — старейшина древней звездной расы, поэтому он определенно может организовать для тебя поселение в облачном городе без проблем, усмехнулся эксцентрик Сюй. Хань Ли просто улыбнулся и ничего не ответил. Он знал, что этот эксцентрик Сюй решил навестить его по какой-то причине, и, скорее всего, он собирался подробнее рассказать о цели своего визита. Как и ожидалось, эксцентрик Сюй внезапно принял довольно серьезное выражение, сказав: «По правде говоря, я решил навестить тебя, потому что у меня есть несколько вопросов, которые я хотел бы тебе задать. Пожалуйста, прости меня за мое вторжение без приглашения». Услышав это, Хань Ли сразу же стал немного более настороженным, но все еще улыбнулся и ответил: «Нет нужды быть таким вежливым, брат Сюй. Для таких культиваторов, как мы, это обычное дело, так что просто скажи мне, если тебе что-то нужно. Если я знаю ответ на твой вопрос, я обязательно расскажу тебе». «В таком случае я больше не буду терять время», — сказал эксцентрик Сюй с улыбкой. После короткой паузы в его глазах снова появилось серьезное выражение, когда он спросил: «Ты был ответственен за удивительное явление, которое произошло несколько дней назад на нашей горе?» Эксцентрик Сюй пристально смотрел на Хань Ли, когда говорил это. Сердце Хань Ли слегка задрожало, услышав это, но выражение его лица осталось неизменным, когда он с улыбкой спросил: «Почему ты думаешь, что это явление как-то связано со мной?» Это довольно просто. Явление охватило довольно обширную территорию, но мне было не так уж сложно определить эпицентр взрыва. Вдобавок ко всему, я просто случайно прогуливался за пределами своей резиденции и довольно разочарован некоторыми аспектами моей культивации, и по совпадению я увидел луч золотого света, вылетающий откуда-то рядом с твоей резиденцией прямо перед тем, как произошел взрыв, правдиво рассказал эксцентрик Сюй. Брови Хань Ли рефлекторно нахмурились, услышав это, но затем он быстро улыбнулся и сказал: «Раз ты видел это, мне нечего скрывать. Я действительно непреднамеренно создал это явление несколько дней назад. Если подумать, я должен поблагодарить тебя за то, что ты усовершенствовал всю первозданную мирскую ци, которая собралась над горой в результате этого явления. В противном случае мне пришлось бы все убрать самому». Эксцентрик Сюй был очень обрадован, услышав это, и поспешно спросил: «Так ты действительно несешь ответственность за создание этого явления?» «Это фантастика. Сможешь ли ты повторить то же явление снова, брат Хань?» «Повторить? Зачем? Не мог бы ты рассказать мне, брат Сюй?» — спросил Хань Ли с озадаченным выражением лица. Эксцентрик Сюй сначала слегка запнулся, услышав это, а затем рассмеялся. «Конечно. Брат Хань, тебе удалось определить, что я из 13 небесных облачных рас?» Хань Ли прищурился и некоторое время оценивал старика, прежде чем на его лице появилась кривая улыбка. Боюсь, это выше существа с таким низким уровнем культивации, как у меня». Как бы он ни смотрел на этого эксцентрика, он был полностью идентичен нормальному человеку, и не было никаких характеристик, которые указывали бы на его расу. «Неудивительно, что ты не смог опознать меня, брат Хань. В конце концов, мы, облачные существа, всегда были чрезвычайно искусны в техниках сокрытия и маскировки, и даже существа с более высокими уровнями культивации, чем мы, не смогли бы подобрать наши истинные формы, если мы решим использовать эти техники. Просто я немного аномален в своей расе в том, что я культивирую искусство культивации элемента огня, чрезвычайно ориентированное на янском элементе, так что мое мастерство в техниках маскировки скорее недостаточно по сравнению с моими собратьями моего ранга. Таким образом, некоторые из даосистов, которые жили на этой горе в течение долгого времени, знают, что я за существо», — усмехнулся эксцентрик Сюй.
Облачная раса. Разве это не раса с наименьшим населением среди небесных облачных рас, но все еще входит в тройку лучших из 13 рас? Хань Ли был очень удивлен, услышав это. Он действительно слышал об этой облачной расе и знал, что это одна из таинственных из 13 небесных облачных рас. Хе-хе, похоже, ты довольно много знаешь о нашей облачной расе, брат Хань. Наша облачная раса и кристаллическая раса — две расы с наименьшим населением среди 13 рас. Однако, в отличие от кристаллической расы, мы, облачные существа, все довольно сильны, поэтому мы смогли претендовать на место в тройке лучших рас, с гордостью сказал эксцентрик Сюй. Приношу свои извинения за мое невежество. Я впервые встречаю существо из облачной расы, вздохнул Хань Ли. Не нужно извиняться. В нашей облачной расе не так много населения, но нас много здесь, в облачном городе. Просто очень немногие из нас проявляют свою настоящую личность. Возможно, ты даже видел существо другой расы, но мы на самом деле были просто замаскированными облачными существами, многозначительным голосом сказал эксцентрик Сюй. Услышав это, Хань Ли потерял дар речи. Затем эксцентрик Сюй убрал свое самодовольное выражение, приняв слегка торжественный взгляд, и продолжил. Однако, несмотря на то, что наша облачная раса известна нашим мастерством маскировки и маскировки, настоящая причина, по которой мы смогли претендовать на место среди тройка лучших из 13 небесных облачных рас, происходит из-за другой нашей природной способности. Я уверен, что ты слышал о ней, верно? Ты имеешь в виду связанных облачных зверей? Спросил Хань Ли, приподняв бровь. Действительно. Связанные облачные звери — это нечто среднее между духовными зверьми и аватарами. Только после культивации нашего собственного облачного зверя-существа, подобные нам, могут действительно стать облачными существами, медленным голосом сказал эксцентрик Сюй. Я слышал некоторые слухи о связанных облачных зверях облачной расы. Говорят, что после культивации облачного зверя оно станет эквивалентом аватара с теми же способностями, что и сам культиватор, который его культивировал. В случае опасности облачные существа могут даже объединяться в одно целое со своими облачными зверями, чтобы сформировать легендарных духов-гигантов облачных зверей. При этом силы облачных существ не только значительно увеличатся, но и смогут раскрыть некоторые мощные способности, которые в противном случае они были вне их возможностей. Неужели ты хотел поговорить со мной о чем-то, связанном с твоим связанным облачным зверем? Спросил Хань Ли, поглаживая подбородок. Ты действительно мудрый человек, господин даосист Хань. Я действительно хочу поговорить с тобой об облачном звере, но не о моем собственном. Вместо этого речь идет о связанном облачном звере моего младшего, объяснил эксцентрик Сюэ, указывая на молодого мальчика позади него.